Добро пожаловать на мой канал. И я продолжаю свой стрим. Меня задолбала эта кнопка. Это третья часть уже. Я случайно отключил стрим мазафака. И сейчас я играю во вторую игру. Это Five Nights Freddy. Со мной также Иван и Маша. Всем привет. Маня, поздоровайся. Всем привет. Амалия, поздоровайся. Всем приветик. И, и я сегодня играю в Fortress Freddy 3. Ой. В Fortress Freddy 1, третья ночь. Успокоительное. Да иди ты нафиг, три часа ночи вы уже выступили. успокоительная. Илюх не 3 часа, но только 12. 12. Так, усаживайся на блатной охранник. Куда? Не знаю. Фокси у нас тоже. Блин! Это было неожиданно. Это было очень неожиданно! 12 часов она уже налетела. Ужас! Я когда ты включаешь номер, покрывай двери на некоторое время. Да тогда -да, энергия вообще быстро тратится вот. Ну, вот он вдруг у нас проблема. Ну за как я не сами достал. Ребят, я продолжаю уже час ночи, я обещала, что только даже буду час ночи снимать на что. У меня на видео очень лагает, я не знаю почему. Может, тогда идут скайпа? Да нет. Ну же скайпа это тоже конечно. Вань, да, мы Ой. Ну. Да, Если Фокси выбежал то значит да. Вон ее крюк торчит. Я включила на полный экран. Я и так играю на полном экране. Ну да. у меня теперь такое ощущение, будто это я играю, капец. Нет, обе помню. Блин, час ночь. Если где сейчас кто-нибудь заявит и скажет приветик, будет вообще круто. Ч у меня паутина вон возле кресла? сколько смог Мак... кто то в макдональдсе был Два часа ночи Чувствую, я не доживу сейчас все в ютубе разговаривают о том что путь 87 был сделан не просто отчисленным а или по крайней мере э

Уб твою мать, Чика, Чика, где Чика? Кика, может быть, не Я ее забил. Если она второй раз тебя выпьет, то надо тогда Да вот она стоит, селфи делает. Кика, ты бомбиляруй, я на ютубе радуют. Понятно. Не зря я эту дверь закрыл. По крайней мере, не зря мы тебя посоветовали. Ванька, ну скажи ты что-нибудь. Молчишь полсерии. А Три часа ночи, ребят. Я ты тебе красоту Боня ушел, походу. Конечно. Кому ты расскажешь, что скажешь мне? Я хочу твое мясо, и не уйду ни отсюда. Он чувствует твой запах страха, он чувствует вы. Ой, ушел мой. Ой, это ты ложкой шевчишь? Ложка, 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 ложка.

Ну я же говорю, я не доживу. Это точно, я что тебе говорю. Тебе еще повезет, если этот Фредди решит тебя помиловать, и петь тебе песенку. А у меня всегда... Вы... Вот, вот, о чем я и говорю, он сейчас придет. Бонни <соценно> уже здесь. Чика, приходи. Ну что, бы мне сейчас Бонни сожрет? Чика, стелс не закончен, а я начинаю. Что? Не, я здесь не выживу, 4 часа ночи.

Так, ребят, продолжим в следующей игре. Вот такие же у меня две неудачные попытки. Давайте, да.